Приветствую зрителей этого видео. Данное видео начнется с первых строк стихов для детей Михалкова Сергея Владимировича «А что у вас?». Кто на лавочке сидел, кто на улицу глядел, Толя пел, Борис молчал, Николай ногой качал. Дело было вечером, делать было нечего. Ну вот, делать было нечего, и решили мы с товарищем создать 3D-модель буровой установки. Да так, что все крутилось, вертелось, поднималось и опускалось. На данный момент идет отрисовка всех элементов буровой установки. Ранее я уже загружал видео анимации движущихся частей силового привода, импровизированного двигателя внутреннего сгорания V8. По задумке вращение передается от электродвигателя постоянного тока FC280SC с максимальным напряжением 12 вольт с управлением шин контроллера на шестерню маховика. Крутящий момент и скорость вращения будет под управлением микроконтроллера. Уже полностью отрисован импровизированный двигатель внутреннего сгорания V8. Происходит печать всех элементов силового агрегата, корпус двигателя, блоков цилиндров, шатунно-поршневой группы. Суммирующий редуктор выполнен на базе планетарной передачи. Он должен обеспечить равномерное распределение крутящего момента от импровизированных двигателей внутреннего сгорания. Сцепление осуществляется за счет затормаживания коронной шестерни, тем самым обеспечивая крутящий момент от солнечной шестерни к сателлитам, которые в свою очередь передадут вращение на водила. Водила является выходным валом суммирующего редуктора. Солнечная шестерня является входным валом редуктора. Тормозные ленты будут приводиться в движение при помощи сервоприводов SG90. Крутящий момент от двигателя к суммирующему редуктору сцеплением будет передаваться при помощи карданного вала. Коробка переключения передач трехступенчатая с передачей заднего хода. Входной вал коробки передач подключен через карданную передачу к суммирующему редуктору. Выходной вал коробки передач будет подключен через карданную передачу к угловому редуктору. Переключение передач будет происходить при помощи двух сервоприводов SG90 за счет перемещения вилок переключения передач первой и второй передачи, третьей и задней передачи. Маленькими шагами производим отрисовку основания буровой вышки. В планах это должен быть полуприцеп для импровизированного тягача, который также предстоит частично отрисовать и напечатать детали. Предварительно размещены импровизированные двигатели внутреннего сгорания, суммирующий редуктор с муфтами сцепления, коробка переключения передач на основании полуприцепа. Осталось разместить угловой редуктор, лебедку, отрисовать подвеску, домкраты, импровизированные гидравлические цилиндры, мачту буровой установки, кронблок и талевый блок. Так что работаем, не покладая рук.